Всем привет, пацаны. Всем привет. С вами шоу «Злобный комментарий». И мы, команда Parivision, будем отвечать на ваши вопросы. 10 часов поспать или 10 часов в КС? 10 часов поспать или контру поиграть? Отличный вопрос, Петя. Когда будете играть уже на тир-1 уровня? Все фанаты ждут вас, когда вы выйдете на сцену, а не будете играть онлайн-турниры. Этот вопрос к Белычу? Хорошо, скинул ответственность. Я думаю, через 3 месяца. Ну, на самом деле, хочется уже пройти. Ну, и уже надоело проигрывать этот матч. Я уже устал сидеть дома на базе, хочется выехать. Так что мы с вами также ждем, чтобы мы прошли. Джейм, видишь себя через год на тир-1 в этом составе? Да, конечно, вижу. Осталось поднажать чуть этот... И мы пройдем этот рубеж. Надо работать упорно. Мне интересно задать вопрос Джами Али. Как ты провел время ментально шанхайского мейджора, чтобы снова вернуться на роль капитана? И это было твоим желанием или в силу того, что все остальные молодняки? Ну, больше ко второму, наверное. Там, где мы играем, колы не сильно помогают, если честно. Там базовый Counter-Strike. Кто базовый Counter-Strike умеет играть, тот и выигрывает. Поэтому тут как таковые прям... Пойдем туда, не работались, поэтому как-то так. Вы сейчас на буткемпе. Чувствуешь ли ты прогресс команды? И кто из молодых прогрессирует больше всего? Чувствую ли я прогресс? Наверное, да. Чувствуется, наверное, потому что когда мы больше играем оверов, трейнов, в том числе Инферно, наверное, есть прогресс, потому что есть дисбаланс по опыту в картах. А по поводу того, кто выделяется, ну, наверное, сильнее всех сейчас Влад выделяется. Он хорошо жмет кнопки, но надо добавлять по информации, по коммуникации, по внедрению в систему. Добавил Эмиль. Вроде. Ну, не знаю, посмотрим, как на официалке будет, но вроде стал лучше. Ну, Белыч как Белыч. Тоже непонятно. Есть ли прогресс за это время? Если честно, на праках бывают прям инциденты невероятные. И лучше бы мы записи с праков вам показали, чтобы вы офигели. По АВ нужно время, потому что сложно оценить, он своеобразный человек. Он как будто не понимал, как вообще играть нормальный КС, и чувствуется нехватка опыта. Ну, Жека как Жека, переехал на БК, больше времени с нами проводит. Сложно оценить. Кого-то выиграем, кого-то нет. Прям по пракам сложно судить. Хочется уже быстрее начать играть официально. Вопрос Белычу. Не чувствуешь себя Кримзом, но только в Parivision? Кримзом? Да, старым таким. Не знаю, не чувствую себя Кримзом. Ответ, конечно, офигенно. Вопрос достану и Джейму. Почему не рассматривали вариант с поиском нового капитана, а решили повторить историю, как была в Авангар? Просто часто бытует мнение, что ИГЛ плюс АВП невозможно совмещать, и многие ушли от этого формата. Даже Fallen отдал лавик молодому. Как вот фокуситься на микре настолько же жестко, как и на макро, чтобы быть конкурентоспособным и давать пространство своим типам играть по карте, выигрывая дуэль? Есть такой момент с тем, что этот концепт использует мало команд. Ни одной. Но есть такое, что нету нормальных кадров, чтобы стать капитаном у нас. Поэтому я верю в то, что Жека будет капитаном и сможет еще и перформить. Но нужно чуть-чуть изменить подход системы в плане восприятия ролей, которые впереди. То есть чем больше у них понимания игры и значимости, тем координация будет по-новому. Ну это как я вижу. Я думаю, что просто от безысходности. То есть взять еще одного молодого, и вдруг он будет новым донком. Такие решения мы приняли. То есть понадеяться на индивидуальный скилл игроков молодых. А я уже на тир-3 способен как-то совмещать. Но чем дальше, тем тяжелее соперники, тем это будет невероятно тяжелее. Ну и даже сейчас, то есть уровень нашей игры, он очень сильно аффектит мою игру. И первое время, первый турнир сыграл нормально, после отдыха и так далее, на каком-то позитиве, но с каждым днем, мне кажется, все тяжелее будет даваться. А, кстати, а что там вообще насчет магнитных клав? Кто-то тестил, и что посоветуете на своем опыте? Клавы сейчас в Магните продаются? Да. Небольшой рассказ об Эмиле. Он
знает все про все, менял все посадки, Высоту. ширину всего, у него возле компа стоит печка с антиимпут печка. Температура в воздухе ровно 22,3 градуса. Неправильно. Поэтому этот вопрос адресуем мастеру клавиатур, мышек и техники в целом. Разница колоссальная между обычной механической на свечах любых обосранных и магнитной. Очень... А ты на магнитной играешь? Да, А я? на обосранной. Почему ты мне не посоветовал магнитную? Продай мне магнитную клаву. Смотри, на Logitech, который ты играешь, высота отрыва где-то миллиметра 2, а на магнитке это можешь настраивать. А сколько надо настроить? Что? 2 миллиметра, откуда ты это знаешь? Блять, там написано. Ты читаешь эту хуйню, что Я руки синхуй, я выбираю же, блядь. Не, ладно, а сколько надо? Миллиметр или 3? 3 либо 1? Ну, блядь, чем меньше, А чем Дон лучше. сколько миллиметров играет? Да я ебу, А как за его? говорят. Да я ебу. А кто играет на магнитах, кроме тебя? Робс, нахуй. Робс, окей. Дальше, расскажи еще поподробнее. Может, она тише, громче? На это похуй. Нажатие какое-то. Базовое нажатие. То есть миллиметр только? Высота отрыва и скорость срабатывания, все. Ну, это, по идее, надо переходить всем на магнитки. Да. Вот и ответ. Магнитные клавы лучше. От Эмиля Москвитина. Вопрос Ноти. Кем бы ты был, если не киберспорт? Кассир пятерочки, да, потом Продается на видео. продавец видео. Ну что у него 7 классов, что вы хотели? Рустам, вопрос к тебе от Антона Жданова. Почему бенчнули кикер? Как бы сказать так, чтобы... Я же не могу говорить что-то плохое про Леху, но и надо говорить правду, да, какую-то. Просто нужен был следующий этап в развитии, и посчитали, что замена Лехи приведет нас к лучшим результатам. Вопрос Джейму. Изменил ли ты свой плейстайл на более агрессивный? И изменились ли твои колы на более агрессивные? Да. С одной стороны, ничего делать не надо, люди сами падают. А с другой стороны, что не делай, люди сами падают. Но конкретно там, типа, вот агрессивнее, вот пассивнее, я такими критериями и категориями не рассуждаю. Просто смотрю, как играют лучшие игроки, команды, и стараюсь философию игры их на определенных картах добавить нам. Но если есть какие-то элементы, которые Заеву может сделать, а мой игрок там не может, то как-то адаптировать это. Вот. Вопрос Джейму. Кубок в Рио был тяжелым, когда ты его поднимал? Да, он был невероятно тяжелый. Это самый злобный вопрос. Ну, слушайте, Кубок Рио, он... В соло, конечно, я бы его не поднял, поэтому... Но я не думаю, что его мало кто из игроков вообще в киберспорте поднимет. Может, Паша Бицев только, он же Катовиц поднимал. Это же одинаковые кубки, да, по идее? Ну, то есть он невероятно тяжелый, килограмм 25, может, да, 30. Поэтому над собой его так поднять без физической подготовки невозможно. Получается, нужно качаться. Либо просто надо не выигрывать и все. Мейджоры, нормально будет. Есть ли у вас какие-то свои ритуалы перед игрой? Давай-ка спросим этот вопрос у Эмиля. Какой у тебя ритуал? Садить в душ, сесть за комп и все. Нет никаких ритуалов, нет. Ну, это же тоже ритуал. Да? Душ сходить обязательно, правильно? Белоча, у тебя есть ритуал? Мне кажется, у тебя есть ритуал. Да, Ты же не включаешь играю. музыку, типа. Я редко ДМ играю под музыку, либо разминаюсь. А о чем ты думаешь перед матчем? Или вообще Я думаешь? о чем просто ДМ играю, все. Вот такие вот ритуалы. Кто ваш любимый игрок на про-сцене? Может, кумир есть? Да, наверное, у меня это Apex. Потому что он сумасшедший чел. Наверное, за ним интереснее всего. Не скажу, что любимый, интереснее всего следить. Чем больше ярких персонажей, тем интереснее следить за сценой. Да, Эмиль, как ты яркие персонажи? Да? А кто у тебя любимый игрок? Ника. Почему? Да не знаю. Просто хороший игрок. Ну, Донг по-любой крутой из-за механики. Всегда интересно посмотреть. Или еще интересно, когда нас оскорбляют. На колени уебище. Да, вот это нормально. Завали ебало. Бывает ли такое, что в разгар игры кто-то берет слово и просто встряхивает У всех? нас такого нет, у нас. В разгар. У нас разгар после первой аж критической. Всех оскорбляю я. Иногда перегибаю, но иногда бывают ошибки невероятные. Если бы вы видели, если бы у нас была бы камера реального времени и нашего тимспика, вот это был бы контент на миллионы просмотров. То, что происходит,
как челы фейлят. Мы-то тут на камеру всегда прилизанные, классные, не хотим никого обидеть, но реальность, конечно, намного жестче. Если бы вы собрали команду мечты из любых игроков мира, кого бы взяли? Месси. Майкл Джордан Так, обязательно. ну Донг, Ачидонг, Зайву, Апекс, Робс. И пусть будет Киосуки. А ты что будешь делать тогда? Я в Паривижн играю. Его не купят же это. Мне кажется, сильнейший состав. Тройка, Зайву, Апекс. Мы, да? Нет, Апекса не было. Зайву, Робс, плюс Ника, Мези. Донг, Ника капитан. И пятый нужен Мези. наверное. Такой 100%. На русском языке говорят, это Киосуки, Донг, Монти. Потом, наверное, кто? Бельчонок, наверное. Ну да. Бельчонок и опорник. И Леня Чупер. Нормально. Да? Что бы вы сказали себе 15-летнему, только начинающему играть в КС? Давай, год назад же было. Вот ты сидишь в своей комнате в Смоленске. Что бы ты себе сказал? Ну, одну фразу, может, тупую какую-то фразу. Не стесняйся, это всего лишь такие же люди, которые будут унижать тебя в интернете. Ничего не меняй. Ничего не меняй? Да. Окей. А ты, Белыч, сидишь ты в Немиге. Не, я в 15 лет еще не был. Я бы сказал, просто не тратить время впустую, слушать людей, у которых больше опыта и больше дисциплин, наверное. 15 лет, не знаю. Ничего не менял. У меня идеальная жизнь хорошая. Лучшая, которая у меня могла быть. С такими парнями-то сидеть. Себе бы я сказал, поменьше кушать. Ты наговариваешь. Поменьше кушать, наверное, точно. Потому что не хочется толстеть, худеть. Лучше быть всегда стройным. Вопрос всем игрокам. Если у кого-то нет девушки, то знакомитесь ли вы с ними в Белграде? Мы не знакомимся. Мы из дома не выходим. Мы редко выходим, на самом деле, реально. Максимум походить, максимум там где-то покушать. Больше здесь, если пацаны с кем-то общаются, фейс это играют. Вот такая вот интернет-любовь. Какой матч в вашей карьере запомнился больше всего и почему? Куча было обидных матчей. У меня, по ощущениям, за карьеру Liquid, первый мажор, сколько там, 7 лет назад, 15-14, мы 5А принимаем, было тогда обидно. Следующий был, я запомнил, матч против Китая, против Мибор, да. 3-2 на матчпоинте мы за ментов отдали игру, где контролировали игру. Ну, в целом, таких прям супер обидных, наверное, не было. Против Nexus мы играли финал на Эншите. 2 раза я энтри даю на овертаймах, 5-4, все понимаем, не доигрываем. Прям, я когда вспоминаю, у меня прям это первый обидный матч, который из последних. Ну, это переломный момент для нашей команды, потому что если бы не эти поражения, мы бы вряд ли бы добились тех успехов, которые нас ждут в будущем. У меня также против Nexus, наверное. На Эншите третьей карте 15-13 счет, когда был белый ЧТшки. Мы знаем, где они. БТН красный. Зажимаем, и там БТН жестко разъебал. И белые ЧТшки. Если бы вот в играх, когда вас убивают, вы всегда что-то отвечаете. Вот если бы ты сам себя убивал бы по ту сторону, чем вот он тебя постоянно убивает, что ты ему отвечал бы? Какой хороший парень. Удачи ему в играх. Окей. А ты, Белыч, тебя Бельчонок убивает. Что бы ты говорил? Ебать тебе никнейм, долбоеб. Если бы вам предложили выбирать любовь всей жизни или победа на мейджоре, что выберете? Победа на мейджоре. А мне выбирать не надо. Я женился и выиграл мажор. Ну, если прям глубоко копаться в вопросе, тяжелый вопрос. Но все-таки победа на мейджоре. Вторая? Да. А ты? Победа на мейджоре. Ну вот и вопросы закончились. Надеюсь, вам было интересно. Чем больше вы будете писать, проявлять активность, мы можем делать любой контент ради вас. Все, что угодно. Главное, побольше активности и интереса к нашей маленькой, скромненькой команде. Скажи, Белыч, что-нибудь. Пока. Всем пока. Антихаризма у нас. Пока. Маме скажи что-нибудь. Нет. Ну, хоть что-нибудь. Привет. И с ними мне надо выиграть.